До Нового года осталось чуть больше 2 недель. Активная подготовка к празднику уже началась. Как украсить новогодний стол, расскажет Татьяна Иващенко. Сервировка праздничного стола к Новому году – это ритуал. За идеями отправляемся в гипермаркет. Здесь подсказки на каждом шагу. Даже если в новогоднюю ночь морозов не будет, а зиме будут напоминать шишки и хвоя. Сервируем веточкой место для каждого гостя. Хвойные композиции в центре стола – это довольно простой, но очень эффектный вариант сервировки. Если вы используете свежую хвою, тогда понадобится кашпо. Но если вот такие искусственные, их можно расположить длинной гирляндой посередине стола и добавить буквально несколько цитрусовых. Цитрусовые, шишки или зимние ягоды разбавят оттенки зелени. По центру стола расставляем крупные свечи. Какой же Новый год без блесток и конфетти? Добавим сияние с помощью бисера. Эффектные плейсматы достойны быть в центре внимания. Дополняем посудой из прозрачного стекла. Декорируем салфеткой с кольцом из бисера. Волшебное настроение всегда создает огонь, поэтому на праздничном столе обязательно должны быть свечи. Используйте несколько декоративных подсвечников, вот таких металлических или стеклянных, и вам больше не придется думать о праздничной сервировке. Классические высокие канделябры на несколько свечей – находка для сервировки небольшого стола. Такие варианты практически не занимают места на столе. При этом стол выглядит нарядно. Праздничная сервировка только кажется сложным планом. Даже если вы не собираетесь столь серьезно подходить к делу, выбирать цветовую гамму, определенный стиль, добавить праздника можно с помощью маленьких деталей. Берем обычный столовый текстиль, добавляем вот такие нарядные кольца, и даже самый повседневный ужин сразу станет праздничным. Можно обойтись и без дополнительных деталей. В качестве декора используем посуду в новогодней тематике – салатники или минажницы. Мини-елки и звезды украсят даже классическую белую скатерть. В них можно подать легкие закуски и сладости. Татьяна Иващенко, Александр Зелинский, ТСВ.